Открытие весенней охоты– это долгожданное событие для многих охотников. Однажды 4 взрослых мужчин отправились вместе на охоту. Они старались выбираться на природу каждый раз, когда открывался охотничий сезон. Все мужчины были отличными стрелками, так как выросли в сельской местности. Как и всегда, им было все равно, в кого стрелять, потому что они выезжали на природу для развлечений и забавы. Установив палатки, мужчины достали еду и решили подкрепиться перед охотой, но вдруг они почувствовали, что за ними как будто кто-то наблюдает. Посмотрев по сторонам, они заметили, что в кустах кто-то шевелится. Охотники схватили ружья и бросились за ним. Любопытным наблюдателем оказался небольшой, серый волчонок. Почуяв запах еды, он подошел к лагерю, чтобы чем-нибудь вкусным полакомиться. Но люди не собирались его ничем угощать. Мужчинами совладал охотничий азарт. Один из охотников воспользовался тем, что животное остановилось. Он вскинул ружье и сделал выстрел. К удивлению его товарищей, волчонок смог отскочить в сторону и броситься бежать. Мужчины продолжили погоню. Когда щенок остановился снова, чтобы перевести дух, в него начали стрелять сразу все 4 охотников. Казалось, что у животного нет шансов. Но он будто по волшебству смог увернуться от пуль. И так повторялось несколько раз. Когда силы окончательно покинули преследователей, то они решили бросить это бесполезное занятие и вернуться в свой лагерь. Но из-за своего азарта они долгое время никак не могли найти дорогу обратно. Примерно через 2 часа мужчины набрели на почти заброшенную избушку. Увидев ее, они даже подумали остаться в ней до утра, а с рассветом с новыми силами продолжить поиски своих палаток. Но неожиданно для них у дома распахнулась входная дверь, и на покосившееся крыльцо вышел седой старик. За ним стоял тот самый волчонок, которого они преследовали. Дед строго спросил удивленных охотников, зачем они стреляли в маленького щенка. В ответ те стали дерзить и говорить, что это их дело, на кого охотиться. Они даже пригрозили старику побоями и сказали, чтобы он не лез не в свое дело. Пожилой мужчина не стал спорить. Он только с сожалением покачал головой и пошел в дом. Как только он закрыл за собой дверь, вокруг стало происходить что-то необъяснимое. Все потемнело, хотя до этого на небе не было видно ни одного облака. Неожиданно пошел сильный ливень, а уже через мгновение он перешел в крупный град, который сбивал листья и ломал ветки на деревьях. Заблудавшие мужчины не знали, куда им деться. Они хотели спрятаться в избу, но ветер, который также возник внезапно, не давал им даже приблизиться к крыльцу. Чтобы не упасть, охотники схватились за деревья. Ураган достиг такой силы, что мог поднять людей в воздух. Поняв, что долго им так не продержаться, мужчины стали кричать. Они просили помощи у старика, но из-за сильного шума их крики казались всего лишь слабым шепотом. Все закончилось так же быстро, как и началось. Охотники лежали на земле, их ружья куда-то пропали, словно их кто-то унес. Когда они поднялись и оглянулись вокруг, то их настиг настоящий страх. Необычный дом, который был только что перед ними, куда-то исчез, словно он им привиделся. Вот только миражи редко приходят сразу к нескольким людям, тем более одинаковые, поэтому охотники в панике тут же бросились бежать. Этот случай очень сильно напугал мужчин, потому что после этого ни один из них больше не охотился. До конца так и неизвестно, кем же был тот необычный старик, и что именно вызвало сильный ураган. Также непонятно, почему опытные стрелки не могли попасть по неподвижной мишени, причем стреляли они одновременно. Но так или иначе природа сумела наказать злобных охотников за их наглость и отучила их охотиться на беззащитных животных. Спасибо, дорогие зрители, что дослушали до конца. Делитесь своим мнением в комментариях, а также подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного.